Что важнее, секс или сон? Он может встать ночью, пойти, убить кого-то. Я засыпаю под ютубчик. Совы и жаворонки существуют. Зачем мозг нам показывает кошмары? Не можешь заснуть больше 30 минут, не лежи в постели. Встань, иди. Мы этот подкаст обязательно выложим перед сном. Здравствуйте, Ирина Михайловна. Здравствуйте. Вы не представляете, сколько много у нас в чатах, среди наших знакомых и даже среди наших коллег в редакции людей, страдающих проблемами, связанными со сном. Оказалось, это так. Скажите, пожалуйста, вот первый вопрос. Как бы вы определили вот самую главную проблему со сном, которая есть сейчас у наших современных людей? Я хочу сказать о том, что сон – это наша неотъемлемая часть жизни. И самая главная проблема нашего современного общества – это то, что мы стараемся манкировать своим сном. Мы стараемся для своего активного бодрствования вырывать как можно больше времени от своего сна. Соответственно, мы не получаем то количество сна, которое нам необходимо для того, чтобы мы могли активно бодрствовать. Что важнее, секс или сон? Например, вечером. Вот у тебя есть выбор. Либо, значит, уделить внимание супругу или супруге, либо поспать там лишние полчаса-час. Но завтра тебе рано вставать, ты это знаешь. Вот что важнее для здоровья в этот момент, секс или сон? Я думаю, что отложенные, как говорится, желания – это не есть хорошо. Поэтому я думаю, что это единственный, наверное, момент, который можно, так скажем, ради своего сна, наверное, не упустить. Не упустить. Не Как это упустить. говорят? Потом выспимся, да? Видимо, да. Потом, собственно говоря, это же я не думаю, что это займет там 2 часа от человеческого сна, так скажем. Поэтому я думаю, что... У кого как. Видимо, у кого как. Но сексом манкировать, наверное, тоже не стоит. Тем более это не будет же каждую ночь. Кстати, вопрос о гендерной возможностях сна Гендерный мужчины и женщины. Ой, Говорят, это такая что женщины замечательная должны тема. спать дольше. И вообще по ощущениям. У меня Это даже по опыту. замечательная тема, и у нас очень много было публикаций и научных исследований по этому поводу. Сон женщины и мужчины, конечно, он отличается. Вообще считалось раньше, что женщины спят больше, чем мужчины. Длительность она больше. Это по данным, допустим, субъективного ощущения. Когда проводили вот эти вот исследования, выявлено, что глубокого сна, к сожалению своему, у женщин меньше, чем у мужчин. Есть определенные фазы сна, допустим, так называемый REM-сон, когда мы видим сновидение. И вот именно в эту фазу сна и происходит переработка полученной информации. У женщин REM-сна считается, какие-то большие исследования, это не наши исследования, это были большие исследования, проведенные и описанные за рубежом, о том, что у женщин, да, вот этой фазы больше. И, наверное, этим объясняется более, так скажем, не в обиду мужчин сказать, такая более тонкая, так скажем, конструкция душевная у женщин, и их, так скажем, и, возможно, метание там или большая впечатлительность или эмоциональность, она, наверное, требует все-таки тоже какой-то определенной переработки этого. Этому мы обязаны всем этим утренним разговорам. Типа, мил, ты знаешь, мне сегодня приснилось, и Мне начинается. приснилось, да. Окей, зачем мы вообще спим? Что с нами происходит? Да, сон необходим, я с удовольствием расскажу, потому что во время сна первое, что мы делаем, мы перерабатываем полученную информацию. Неважно какую, которую мы осознали, или которую мы просто мимо прошли, и нам кажется, что мы даже это и не восприняли. А информацию за какой период? Неважно, за период именно сегодняшнего Вот именно бодрствования. за сегодняшний За день, сегодняшний день, Мгм. который мы получили, мы во время сна, во время определенной фазы сна, мы ее перерабатываем. Мы ее перерабатываем. Подождите, Мы ее сейчас я просто Ага, закончу эту мысль. Это очень интересно, потому что вот эта информация, она превращается в некий чип и закладывается в определенные наши, так скажем, участки. Если говорить об вычисленном, какие-то определенные, может быть, участки мозга. Или же если говорить о каких-то высоких, тонких материях, может быть, это закладывается в наше подсознание. И в определенный момент это всегда выплывет. Это первое. Второе, нам необходим сон, потому что это уже доказано именно во время сна, я уже говорила,
происходит выработка определенных необходимых для активного нашей жизни, для здоровья гормонов, биологически активных веществ. Они вырабатываются только во время ночного сна. Расскажите, пожалуйста, что нам он дает, так чтобы понятным языком было для чайников, что я буду чувствовать Что вы благодаря будете этим гормонам? чувствовать? Благодаря этим гормонам они позволят вам лучше, так скажем, метаболизм организма, он будет хорош. То есть почему люди, которые плохо спят или не высыпаются, склонны к ожирению, там, или человек, который некачественно и плохо спит, он никогда, допустим, не похудеет, он всегда будет полным. Ну, те, которые склонны, конечно, к полноте. И очень часто одним из основных таких механизмов возникновения ожирения это является плохой сон. Хочу поговорить про периоды сна. Они же есть там глубокие, Да, как да, да, повествование, да, да. короткий, длинный сон. Вот расскажите, пожалуйста, вот если человек, например, живет стабильной жизнью, засыпает там в 11-12, просыпается в 7-8 часов. Здоровый Отлично. человек вообще великолепно. И вот разложите, пожалуйста, по часам примерно, когда у него что происходит в Хорошо. организме. Да, вот то, что я говорила. То, что я говорила, когда человек проходит определенные стадии и фазы сна. Значит, первое. 7-часовой сон. Начнем с этого утилитарного понятия. О том, что 7-часовой сон он должен состоять от 4 до 6 циклов сна. А в каждый цикл сна входит понятие погружения через поверхностный сон в глубокий сон. Потом он выныривает в определенную фазу сна, вот так называемый REM-сон, Rapid Eye Movement, или фаза быстрого сна, когда сон со сновидением, так называемый, или фаза сна быстрых движений глазных яблок. И вот этот цикл, он занимает от часа до полутора. Потом он опять идет через поверхностный сон, глубокий сон, потом опять выныривает в REM. Это следующий час-полтора. Это уже второй цикл сна. Потом следующий, третий и четвертый. И этот цикл может состоять 1,5 часа, от 4 до 6, а может состоять, где-то составлять час. И вот тогда, если он 4-5 циклов прошел за 5 часов, тогда он себя будет чувствовать выспавшимся. В своих докладах очень часто я показываю вот эту вот картину, которая выглядит так, как будто бы человек по ступенькам погружается в глубокий сон. Через поверхностно, через первую, вторую стадию погружается в глубокий, потом выныривает на REM-сон, потом опять поверхностный, глубокий, REM-сон. Мы этот подкаст обязательно выложим перед сном. Чтобы люди... Хотя, Не может быть, надо. навряд ли. Перед сном не Перед надо. сном не надо, да. Люди А вот, возбудятся, кстати, испугаются, еще больше не будут спать. Кстати, я засыпаю под ютубчик. Вот я люблю положить что-нибудь себе рядом, телефон какой-нибудь, пускай там что-нибудь идет, и я так потихонечку отходить в сон буду. Или, например, знаю, там некоторые засыпают под телевизор. Это хорошо? Ну, у каждого человека, я всегда говорю о том, должен быть определенный ритуал отхода ко сну. Себя надо любить. И даже вот когда ты ложишься спать, ты тоже должен понимать, что ты провел этот день. Я всегда своим пациентам говорю, вы можете найти какие-то определенные психологические моменты, которые могут быть разные. Можете посмотреть на засыпающий город. Есть масса на Ютубе моментов, которые людям нравятся. Кто-то может слушать там звуки природы, музыки, там, я не знаю, чего-то. Да, в некоторых случаях это помогает, какая-то медитирующая музыка. Погнали дальше по вопросам, которые нам присылают наши читатели, зрители. Классный вопрос. Все-таки существуют совы или жаворонки, или это миф? Все равно для людей... Существует. Совы и жаворонки существуют, потому что существует определенный хронобиологический ритм. Мы опять возвратимся к понятию мелатонина, потому что мелатонин это мелатонин, гормон, да. это гормон сна. Мгм. Это гормон сна, который вырабатывается в нашем организме. И он вырабатывается именно в темное время суток. И если его достаточно вырабатывается перед сном, тогда человек засыпает. А если его недостаточно, то, что я вот говорила о той нашей научной работе, когда происходит смещение выработки мелатонина ближе в утренние часы, и тогда человеку сложно проснуться утром. Да, существует определенный хронобиологический ритм, который относится к понятиям совы и жаворонки.
Собственно говоря, когда я занималась, и я начала свою научную эту работу, это было в Москве, я училась в аспирантуре нашего знаменитого академика Чучалина, которого я считаю своим учителем, и я работала вместе с Вейном. И я хочу сказать о том, что я выбрала вот эту крайне редкую и очень тему, связанную с исследованием сна, потому что я сама сова. И для меня очень было удобно работать именно в ночные часы. И когда ко мне приходят аспиранты там, или студенты, которые хотят заниматься ночью, я всегда спрашиваю, являются ли они совами или жаворонками. Другой вопрос о том, что сов всегда можно не спеша превратить и в жаворонков. И жаворонков можно превратить в сов. Это тоже человек просто меняет свой хронобиологический ритм. Это все можно, конечно. Но, тем не менее, все-таки совам тяжелее, чем жаворонкам. Так мало того, жаворонки захватили эту планету. Ну, У они нас же, захватили, у нас же они... расписание дня все подстроено Да, под них. да. Я никогда не понимал, кстати, почему мы встаем там к 8 на работу или к 9. Почему нельзя сделать с 11, с 12 рабочий день? Вопрос. Дети 11 и 13 лет разговаривают громко во сне. Почему? Дети 11-13 лет, они могут не только разговаривать во сне, у них есть даже понятие у подростков, понятие лунатизма, так скажем, сомнамбулизма. У них они могут говорить, потому что вот они говорят, потому то, что я говорила, вот эту переработку информации, у них еще не до конца созрели определенные структуры, которые отвечают за переход от одной стадии к другой. Это потом может пройти. Ну, через это надо, так скажем, спокойненько пройти. То есть это нормально. Ну, это да, нормально, оно потом исчезнет с возрастом. Какие тут Лет есть в еще... 15-16 это все пройдет. Какие? Тут есть еще вопросы. Что муж разговаривает? Что он, значит, недоразвился где-то или что? Нет, почему? Ну, здесь это же не от того, что он недоразвился, это мы у подростков можем говорить об А этом, вот если взрослый о разговаривает? сохранности. Он может говорить, потому что он же не каждую или в определенный период. Значит, у него какая-то структура, которая отвечает за переход к одной стадии, немножко затормозилась в тот момент. Ну, это тоже, в общем-то, говорит о неком таком несколько возбужденном состоянии человека. Если тебе на утро говорят, что ты, например, ночью встал, куда-то пошел, там, в туалет сходил, потом вернулся и опять лег, но Ты ты не этого не помнишь, помнишь. это лунатизм или нет? Нет, это может быть просто автоматизм. Ну, у детей очень часто это может быть и проявлением лунатизма. Ведь даже есть страшные истории, и у взрослых людей это может быть. Это есть понятие сомнамбулизм. Есть страшные истории, когда человек может встать ночью совершенно спокойный, абсолютно, так скажем, законопослушный. Он может встать ночью, пойти, убить кого-то, прийти, лечь спать и даже не помнить. А такие случаи были? Такие случаи. Ну, я не знаю, у нас в России я про это не знаю. Это описывается в литературе, да, есть такие случаи. И это действительно очень серьезно, когда его подсознание, мозг, ну, это, в общем-то, серьезная проблема, которая связана с сомнамбулизмом. У нас есть такие случаи, есть такие пациенты. Иногда это может быть связано, ну, вот у подростков это часто бывает. Оно потом проходит. Здесь надо просто очень аккуратненько, чтобы не испугать, чтобы они не ушли, там, не вышли. Все может быть, потому что не осознает человек. А природа лунатизма, она вообще понятна? Она понятна. Что Она понятна, происходит? потому Почему что так сбой дает? переход, да, это переход, допустим, со стадии глубокого сна в REM-сон, допустим, человек же перешел и дальше спит. А здесь вот, допустим, вот этот переход, вот эта структура, нейроны, которые, возбуждение, это есть определенные биофизические сигналы, которые идут, они сбиваются, еще не до конца вот эта система сформировалась. И поэтому оно может быть у каждого ребенка. И, в принципе, это не является патологией, потому что оно потом пройдет. Про мелатонин. Есть таблетки? Есть. Называется мелатонин. Спортивный, например, да? Есть мелатонин спортивный, есть Спортивный, препараты неспортивный, в да. аптеке, да. Как с ними дела? Можно пить? С ними И хорошо. когда нужно пить их? С ними хорошо. Значит, что я хочу сказать. По поводу мелатонина очень много всевозможных там идей, тем более фармкомпаний, фарминдустрии, которая занимается продвижением всевозможных вот этих препаратов. Их очень много. Я очень хорошо отношусь к мелатонину, потому что это единственный патогенетический
метод лечения тех или иных нарушений сна. То есть он восполняет нехватку нашего внутреннего мелатонина. Мелатонин вообще является биомаркером всевозможной патологии, особенно возрастной. Потому что с возрастом мелатонина у нас в организме вырабатывается меньше. Поэтому есть смысл его как бы, добавлять в организм, чтобы он просто вырабатывался, если его меньше. Патогенетически что такое? Патогенетический, который связан с механизмами. Потому что в лечении инсомнии очень много используется всевозможных гипнотиков, так называемых снотворных, что не есть хорошо, и вообще мы в современной сомнологии от этого уже уходит. Потому что вот эти гипнотики всегда пациентам объясняют, это как анальгин при зубной боли. Вы не решаете эти проблемы. А патогенетически это когда механизмы, мы знаем, почему возникло то или иное нарушение, и мы стараемся воздействовать именно на этот механизм, чтобы полностью это убрать. Понятно, да? Вот эта аналогия с зубной болью. На сегодняшний день нарушение сна очень хорошо и вообще общепринято лечат уже без таблеток. Есть понятие когнитивно-поведенческой терапии, которые должны владеть клинические психологи. Влияет ли на сон полнолуние или это миф? Полнолуние, там, новолуние, я не думаю, что это может каким-то образом влиять. Это может влиять, связано с какой-то определенной геомагнитной ситуацией, которой подвержены наши сосуды. Ну и плюс особо впечатлительные люди, которые, начитавшись всяких разных страшных историй, связанных с полнолунием, они, конечно, могут об этом. Но по большому счету, конечно, если очень человек чувствителен к каким-то определенным геомагнитным ситуациям, то он может ощущать понятие полнолуния, новолуния. Очень часто может беспокоить этот цвет, который пробивается. Ну, я спросил про Луну и полнолуние в связи как раз-таки с попаданием света, да. Вот если, Да-да-да, я например, поняла. да, если, например, у нас дневной сон может себе позволить человек, работает по ночам. Днем мелатонин вырабатывается, если там блэкаут полный у тебя. Да, То есть можно заменить, он да, вот может так. вырабатываться, да. А потом он опять пойдет на следующее исследование, а потом он опять поменяет А свою вот как быть работу. этим людям, которые работают Очень через плохо, трое? очень плохо. Увольняться? Ну, вообще, конечно, я всегда говорю о том, что это все не есть, как говорится, айс. Это все очень нехорошо. Все равно организм за это ответит. Таковы реалии, что теперь делать? За это, как говорится, молоко дают. За вредность. Ну, вот здесь вопрос, сколько часов сна необходимо в сутки. Мы, наверное, полностью уже, да, на него ответили. Да, 7-8 часов. 7-8 часов. Все понятно. Мой молодой человек, когда спит, сильно дрыгает ногами и руками. Пару раз долбанул во сне меня по голове. Может, это намеренно, что делать, помогите. Вопрос о Да, если намеренности. мы снимаем Мы вообще вопрос о снимаем намеренности. этот вопрос, да, Да-да-да. это уже тема, как говорится, не нашего разговора, да. А здесь это просто говорит о том, что у него беспокойный очень сон, что у него наверняка очень мало глубоких фаз сна. И, есть какое-то двигательное возбуждение. А что может быть причиной-то? Они могут быть разные. То есть нужно идти уже к врачу с Да, этим, да? надо просто пройти это обследование, посмотреть, все ли у него хорошо. Смысл сомнологии: мы можем красиво рассуждать, мы можем обсуждать с пациентами их проблемы. Я там могу что-то предполагать, что-то могу не предполагать, но самое главное — объективизировать. А объективизировать это мы сможем только вот с помощью вот этих вот методов исследований, когда мы полностью можем записать весь этот сон и видеть вот его прохождение через вот эти те или иные стадии сна, о которых я уже говорила. То есть о наличии той или иной структуры сна. Ну, это вот у вас в центре, Да, да, да. сомнологическом. А как у вас там приходят люди, спят, вы на них вешаете, да, Да, что-то? они приходят в определенное время, приборы? я должна посмотреть, какой метод исследования им нужен. Им накладывается определенное количество электродов, их достаточно много. Мы определяем полностью жизнедеятельность человека во время сна. Мы записываем энцефалограмму, движение глазных яблок, миограмму, каналы дыхания, носовой, грудной, брюшной. Это все неинвазивные методы. Электрокардиограмма, насыщение крови кислородом, движение конечностей. И в целом, в общем-то, человек так спит. Есть видео и аудиозапись. Он всегда может встать, пойти в туалет ночью, там еще что-то. Ну, это у вас в центре или дома? Это в нашем центре. А если он в центр пришел и спать не хочет? Такого... Или у нас по ночам он к вам приходит? Он уже приходит на ночь. А, на ночь, Он да, на у вас? ночь, да, это ночное У вас исследование. ночная работа, получается, у сомнологов. Да. Мы все прошли через эту профессиональную вредность. Но я не работаю, конечно, уже ночью. У меня есть специальный персонал, который уже работает ночью.
Вот, ну, мы все прошли через это. Все сомнологи Имеют проблемы со сном, видимо. нет, Нет? сомнологи как раз таки не имеют никаких проблем со сном, потому что они знают, как нужно правильно спать. Мгм. Давайте поговорим про сны. И в Сновидение вы основном, хотите? да, про сновидения, и в основном все вопросы связаны с кошмарами. Зачем мозг нам показывает кошмары во сне? Мозг показывает кошмары, потому что не все хорошо, как говорится, в вашей жизни. Это первое. Я говорю о психологических проблемах. Это первое. Что-то лежит в основе какого-то неосознанного или же осознанного, знаменитой работы Зигмунда Фрейда о осознанных и неосознанных сновидениях, которые могут быть. Это психология. Первый момент. Второй момент – кошмары, которые связаны с психиатрией. Это второй момент. А третий момент, и самый основной, которым зачастую связываю и работаю я, который обращается... Очень часто кошмары могут возникать во время определенной фазы сна и сигнализировать о каких-то соматических проблемах. Как я уже говорю, нарушение дыхания во время сна, когда человек перестает дышать. Ему кажется, что кто-то сел, кто-то там, я не знаю, задушил его, там, я не знаю, какие-то страсти, Простите, я которые... просто чайник и невежда. Соматические... Ну, в Что это смысле такое? заболевание, ну, допустим, нарушение ритма сердца, заболевание сердца, заболевание легких. Подождите, то есть кошмары тебе снятся? Мне недавно снился кошмар. Я боюсь высоты, как будто бы. Но на самом деле в жизни я ее не боюсь. Но, по крайней мере, умеренный страх. Но мне И вы снится, что я на падаете. фасаде... Нет, я не падаю. Я на фасаде многоэтажки, причем почему-то со своими служивцами и армейскими. Ну, может быть, это связано с тем, что мы вместе прыгали с парашютом в армии. Не знаю. Ну, Вот. да. И Вот мы, видите, значит, на подсознание лестнице, действует. на каком-то фасаде, какой-то высотке, и очень далеко до земли. И я прям боюсь этого. Я прям понимаю, что я боюсь. Во сне понимаю это. Но у меня вроде бы в жизни все А хорошо. вы проснулись после этого? Нет, Раз вы это... нет. Вы... Нет, я помнил это на утро. Может быть, это мне приснилось Да, как раз это перед приснилось пробуждением. перед пробуждением. Ага. А сердце стучало? Э, Стучало. Я помню, что мне было до Так сих пор скажем, страшно. понятие. Это тахикардия. Это может быть по-разному. Сердце ведь тоже реагирует на те или иные. И очень часто, допустим, у моих пациентов возникают кошмары, когда связано с тем, что у него не хватает дыхания, не хватает воздуха. То, о чем мы говорим у пациента с апноэ, очень часто это бывает. Или у пациентов, у которых сбивается ритм сердца. И в это время, во время определенной фазы сна, вот какие-то страшные такие образы, которые говорят о том, что что-то нехорошо в вашем, так скажем, организме. При какой периодичности кошмаров нужно уже так беспокоиться о себе? Ну, я не знаю, какая может быть периодичность. Человек может просто проснуться и вспомнить об этом, а он может не проснуться. Но если это достаточно регулярно, и если это возникает каждую ночь, ну, надо, конечно, с этим уже куда-то обращаться. А к вам обращаются Да, из-за конечно. кошмаров? Конечно, обращаются. Я всегда спрашиваю пациента, который приходит на прием, видят ли они сны и какого, так скажем, типа у них сны. Есть обычные, есть, ну, это же уже такое досужее понятие. Некоторые пугаются, говорят, я, допустим, цветных снов не вижу, потому что когда-то говорилось о том, что цветные сны видят там психиатрические пациенты. Нет, конечно, это у каждого человека есть свое просто восприятие. Или он его видит черно-белым, или он его видит цветным. Как он его запомнил, понимаете, утром. А во время кошмара мы можем себе объяснить, что это кошмар? Во время кошмара. Да, что типа все, успокойся, это сон. На самом деле это не по-настоящему, ты спишь. Продолжай смотреть этот ужастик и пугайся в свое удовольствие. Ну, да, нет, наверное. Все-таки человек же проснулся уже. Если он осознал этот сон, значит, он уже находится в определенной стадии Нет, во время сна, дремоты. во время сна. Да нет, конечно. Мы не управляем им Нет, вообще. нет, И собой не управляем, не соответственно. управляем. Потому что это та стадия, когда полностью идет. Мы не управляем данной Почему? ситуацией. Ну, Почему так потому, придуман организм а наш? потому что именно во время вот этой фазы сна, когда мы видим сновидение, организм полностью происходит атония мышц, он вообще не может шевельнуться, у него только быстро движутся глазные яблоки. Вот вы, может быть, видели там детей, вот, значит, в этот момент этот человек видит сновидение.
И он не может никак управлять. Хотя сейчас очень много в Японии были работы о том, что человек, там, я не знаю, какие-то осознанных, управляемых сновидений. Но это очень серьезные, так скажем, внедрения в работу мозга. Наверное, это возможно. Но только зачем? Ну, это уже что-то из Кристофера Нолана, наверное, Ну, началось, что-то вообще да. такое, Да, да. запредельное. А вообще, насколько у нас, ну вот, изучение сновидений продвинулось вот в сомнологии? Это область, это достаточно изученная или вообще Нет, есть непонятная? даже, знаете, общество по изучению сновидений. Я даже знаю профессора, который, так скажем, занимается и является председателем этого общества. Но я хочу сказать, что профессор Корабельникова в Москве, тоже ученица известного нашего корифея сомнологии Вейна, вот, ну, они этим серьезно занимаются, понятием, но все-таки это в основе очень часто зиждется на теории, все-таки исходя из теории Фрейда. Вот, ну, это уже кажется, что это было очень давно, но вот некоторые аспекты, они все равно лежат в этом. Это очень далеко от меня. Я к этому, я это знаю, что это и существует, что-то я могу принять, что-то могу не принимать, но мне кажется, у человека столько всевозможной патологии, и то, чем я могу помочь, чтобы заниматься осознанными сновидениями, это все-таки не то поле деятельности для практикующего врача. Лайфхаки, чтобы хорошо заснуть. Лайфхаки. Первое. Нужно что? Не пользоваться гаджетами за 2 часа до сна. Окей, Это записали, закон. окей. Первое. Второе. Не есть плотную пищу только за 4 часа до сна, не ранее. Третье. Не ложиться спать голодным, если человек не может заснуть. Что-нибудь надо легкое перекусить. Ну, кефирчик, например, я да, не знаю, кто-то какой-то. кефир, кто-то Молока яблоко, стакан. кто-то молоко, там, кто-то что-то. Это третье. И четвертое. Самое главное – позитивное мышление. Это самое главное. И еще один момент, который очень часто возникает у моих пациентов, которые обращаются с проблемами со сном. Не можешь заснуть больше 30 минут, не лежи в постели. Встань, иди и займись чем-то тихим, спокойным, только не за компьютером, только не за телефоном. Самый лучший момент – включить настольную лампу, почитать книжку. Только почувствовал, что ты хочешь спать, иди в постель. Потому что А в чем постели дольше... нельзя читать, получается. Ну, нежелательно. Нежелательно. Лучше уйти, Нежелательно. да, Да. сменить Но обстановку, есть же потом люди, прийти и которые заснуть. перед сном нужно обязательно Окей. сколько-то страниц почитать, а потом заснуть. Это возможно. Но только не электронную книгу, то, что мы все уже любим, и привыкли, и нам это удобно. Нужно читать бумажную книгу. Это все-таки придает некое, наверное, ауру существования какой-то высокой литературы. Ну, успокоение просто, Ну да. да. Из детства И же все-таки, да, да, да. вот это тактильное ощущение, там, перелистывание страниц и прочее, и прочее. Ну, а вот если, ну, все это не помогает, например, есть какие-то, может быть, практические лайфхаки? Я имею в виду, Ну да, я может быть, поняла. да, когда ты уже Считать лежишь, там ты все баранов, сделал, да? да, считать баранов, например, можно или Считать нет? баранов, можно считать баранов. Есть еще, знаете, какое? До скольки? Да, до скольки человек может заснуть. У меня был пациент, который сказал: слушайте, я досчитал до 400. Я про себя подумал: боже мой, это же надо было до 400 считать. Я говорю: когда вы считали, вы о чем думали? Самое смешное, он сказал: вы знаете, я когда стал считать баранов, а потом я стал считать тысячи денег. Я говорю: ну, тогда вы недолго, видимо, доходили до 400 тысяч, поэтому можем считать, что вы, видимо, плохо баранов считали. Вот. Есть, знаете, еще какое понятие, ну, помимо психологического и все прочее. Вот иногда рекомендуется что-то вот холодное приложить к колбу. Вот сюда. Да, положить, и с этим человек может заснуть. А что это Есть может одно быть, из например? событий. Да нет, это отвлекающий такой момент. Просто отвлечься. Ну да, внимание. Отвлечься. Да, понял, Первое. понял. Второе, это, конечно, должно быть удобная постель. И некоторым людям очень нравится спать под тяжелым одеялом, а кому-то очень легким. Вот тяжелое одеяло, вот есть люди, которым нравится спать под тяжелым, они лучше засыпают под этим. Есть такое ощущение какой-то защищенности. Тогда да. И третий еще момент. Очень часто, когда человек засыпает, он может поднять зрачки, глаза кверх, с закрытыми глазами. Вот попробуйте это сделать. Ну, напрягаюсь. Вот. Но в некоторых моментах.
лучше люди засыпают с этим. Мгм. Окей. Вопрос из чата. Просыпаюсь ночью каждый час, не высыпаюсь. Что это может быть? Ну, это какая-то патология, с этим надо С этим заниматься. надо уже идти, да? Конечно. На каком боку лучше спать? Лучше спать на правом боку, Мгм. считается. Это почему? Ну, потому что левый, как бы ты сдавливаешь там сердце. Сердце. Да. Но есть люди, которые, когда спят на левом боку, он чувствует, допустим, у тех, у которых есть проблема с желчным пузырем, с камнем, у него как бы как стекает справа, что находится, как бы у кого, ну, допустим, холецистит у человека или камни. И такое вот ощущение, что оно перекатывается и появляется боль. Поэтому вообще считается более физиологичным сон человека на правом боку. А спина, живот? Спина это, конечно, тоже очень физиологичный, но очень часто и зачастую во время, когда человек спит на спине, у него появляется храп. У него появляется храп, потому что он ложится, и вот это вот сужение дыхательных вот здесь вот путей, очень часто вызывает храп. Поэтому здесь надо избегать положения на спине. Мгм. Вот много, кстати, вопросов по поводу количества сна. Все равно людей это тревожит. Давайте построим все эти вопросы немножко по-другому и объединим их в один. Если я хочу больше, например, успевать, да, в своей жизни и хочу уменьшить сознательно количество сна, но при этом чтобы не страдал организм. Бывают такие тренировки или нет, чтобы вот уменьшить максимально Но там? уменьшить максимально это сколько? Ну, например, вот я сейчас, Довести себя до 5 часов сна? к примеру, да. Не есть это правильно. Нет таких тренировок? Нет, таких тренировок нет, и, наверное, и не стоит этим заниматься. А можно ли ну, извините уж за такой глагол неправильный, наспаться впрок Нет, или выспаться впрок? Нет. Например, если всю неделю, нет, да? нет. Жаль. Ну, то, о чем я говорила, об этих гормонах, Да. которые вырабатываются каждую ночь. Но ты можешь отдохнуть за эту... Ну, допустим, ты поспал, всю неделю ты плохо спал, в эту неделю, в этот день ты поспал 10 И вот ты часов. встаешь, такой, я Да, выспался. ты выспался. Вот Ты выспался на На этот этот, момент. да? Да. Мгм. Как жаль. Ну, вот то, о чем я Как и жаль. говорю. А можно собрать сон? То есть в течение, например, суток, если ты спишь там 3 часа, потом бодрствуешь Вот и это я опять то, о чем говорила 2. о полифазном сне. Полифазный сон, да. Вот Да. есть такая штука? Есть такая Собрать штука. можно, в общем, эти 8 Есть часов? люди, которые даже тренинги есть такие, ну, какие-то, я не знаю кто. Я знаю практически всех российских сомнологов, поэтому я не знаю, в моей памяти нет таких сомнологов, которые практикуют вот эту вот выработку тех или иных моментов. Есть люди, которые самостоятельно идут к этому. Ну, не знаю, это неправильно. С точки зрения того, чего я уже говорила, о Как работает организм, необходимости это неправильно, именно да? вот этого количества. Ну, есть люди, которые действительно практиковали такое, через каждые 2 часа, через каждые 3 часа засыпали там или еще что-то. Ну, это и была их, так скажем, потребность. Мгм. Я все дальше и дальше Да-да-да. и размахиваю руками. Да-да-да. Вопрос. Сонный паралич. Как избавиться и из-за чего он? Да, и есть понятие сонного паралича, и, в общем-то, это крайне неприятный момент, и рано или поздно он, хоть раз человек в жизни это испытывал, когда ему кажется, что вот он проснулся, но не может шевельнуться. Это вот как раз то, о чем я говорю, переход из одной фазы сна в другую, и какие-то определенные структуры и нейроны, возбуждение от одной структуры до другой, оно должно здесь закончиться, перейти туда. А когда оно вот как бы представить себе, что вот эта структура, и у них идет вот это вот движение, это еще не закрылось, а это уже началось, и вот тогда есть понятие сонного паралича. Оно пройдет, конечно. Это пройдет. Рано или поздно это у очень многих людей бывает. Крайне жуткое впечатление. Мгм. Очень интересный, на мой взгляд, вопрос. Звучит он как «я боюсь спать». Вот реально безумный страх сна. Я не понимаю, как это описать словами. Надеюсь, специалист поймет, о чем я говорю, и ответит. Здесь, видимо, речь идет о боязни все-таки не сна, а не заснуть. Бывает такое, да? Я боюсь, что я лягу и опять не Не засну. заснул. Это тот вот порочный круг, когда действительно человек не заснет, это однозначно. Это первый момент. Второй момент. Знаете, есть такой момент, когда человек боится того, что он не контролирует ситуацию.
спит. Сознание же отключено, и он не контролирует ситуацию. Он может бояться в силу психологических проблем, первое. И второе, этот момент, который очень часто бывает у тех моих пациентов, которые страдают синдромом обструктивного апноэ сна, он задыхается, он очень хочет спать, но все время боится, что он может умереть во время сна, что очень часто может быть. Поэтому здесь несколько аспектов, которые надо каждый раз выяснять по поводу, почему человек боится спать. Ну и, наконец, давайте про храп. Как это называется? Синдром Синдром? апноэ во сне. Ой, Синдром апноэ. это, конечно, моя любимая тема с одной стороны, потому что это очень серьезное и жизни угрожающее состояние. Что такое синдром апноэ? Апноэ – это отсутствие дыхания. Это когда человек храпит, но есть храп неосложненный, когда просто мы говорим о том, что существует какое-то определенное сопротивление дыхательных путей, что-то мешает. Или он спит на спине, ему там, допустим, что-то мешает, или у него там особенности анатомические в строении могут быть связаны, там, я не знаю, с удлиненным язычком, там, с заложенностью носа. Вот, или, допустим, у детей очень часто это бывает, которые страдают аденоидами. То есть носовое дыхание зачастую один из основных моментов того, когда возникает храп. Но храп, он может быть осложненный, может быть не осложненный. И вот этот вот осложненный храп, когда человек храпит, и потом периодически у него появляются остановки дыхания. Выглядит это примерно так. Человек спит, ему на лицо положили подушку, подержали эту подушку у него до минуты или больше, а потом отпустили. Человек, ну что может? Он делает несколько громких, тяжелых, судорожных 3-4 вздоха, ему опять на лицо кладут подушку. И так продолжается в течение ночи где-то до 200-300 раз. В это время катастрофически снижается уровень кислорода То в есть, крови. подождите, опять же, Это для называется чайника, апноэ. я понял. То есть человек спит и не дышит Да, минуту, просто да, не дышит? да. Не дышит, вообще у него полностью перекрыты дыхательные пути. Оу. Но ты можешь понять об этом только со стороны, соответственно, да? Ты же не можешь Или этого кто-то узнать. видит это со стороны. Да. И вот таких вот моментов очень много. И самое страшное, вот это до 200, до 300 раз это за ночь происходит. Это первое. Есть еще больше. Второе, человек спит каждую ночь. У него постоянная потребность во сне, потому что он не высыпается. Как можно высыпаться во время вот этой экзекуции вообще страшной? Это первое. И второй момент, который очень часто связан, и самое опасное, это интермитирующая ночная гипоксия, или понятие, чтобы было понятно, это вот так вот скачками. Кислород поднялся, когда он задышал, а потом кислород упал, когда ему перекрыто, потом опять поднялось, потом опять упало. Вот это самое страшное вот в этом гипоксическом состоянии. И такие люди очень совершенно не высыпаются. У них частые ночные пробуждения, потому что они просыпаются, первое, кошмарное сновидение, о том, о чем мы говорили. У них очень часто и ночные мочеиспускания, потому что им нужно повышенный ночной диурез, так скажем. И третье, из самых таких вот очень тяжелых ситуаций, когда пациент уже неосознанно ночью, там, знаете, когда он все время задыхается, он понимает, что не может, он может просто проснуться и сидя спать. И у меня были такие пациенты, которые могли пойти в туалет и заснуть прямо там, в туалете. У меня была очень страшная ситуация с пациентом, вообще это просто ужас. Я не знаю, как это все произошло, когда человек ночью пошел, решил попить воды, тяжелый причем апноечек, пошел, решил попить воды, а есть такие тонкие стаканы, тонкие, раньше были из тонкого стекла, налил воды и вот так вот прямо заснул лицом вот в этот стакан. Естественно, стакан разбился, все там порезалось. После этого, естественно, со страху прибежали ко мне. Это у вас в центре происходит? Это у него дома произошло. Дома, да. Но ваш это у него пациент, дома. который находился под наблюдением. Он не пришел ко мне, вот он после этого только только пришел. после этого пришел. А самое страшное – это ситуация, когда человек отключается, когда он так вот постоянно спит в течение нескольких лет и каждую ночь, как я вот рассказываю вот эту душераздирающую картину, и он еще плюс находится за рулем. И если он находится за рулем, то его отключение сознания
может произойти в любой момент, и оно не зависит от его волевых усилий. И я всегда говорю пациенту вот с тяжелой степенью апноэ, он говорит: я не могу, мне засыпание за рулем. Это хорошо, человек осознает, что это. Он уже пришел, и это можно убрать. А есть такие люди, которые этого не воспринимают. Это еще страшнее. И я всегда говорю, вот представьте себе, ваша машина, допустим, едет со скоростью 100 километров в час. Вы буквально на 10 секунд отключились. Вот эти 10 секунд, сколько может ваша машина проехать с скоростью 100 километров в час за эти 10 секунд, которые там весом, я не знаю, 10 тонн, которые абсолютно уже неуправляемые. Что может оказаться на пути этой машины? И кто может оказаться? У меня был пациент, который со страху прибежал, он был счастлив, потому что он въехал на остановке в столб. Он никого не убил, ничего, у него, конечно, он был весь такой раненый, естественно, но у него была полностью побита машина, и он сказал: боже, я так счастлив, что там не было людей, я никого не убил, и, собственно говоря, то, что машина, то это машина. Вот это та тяжелая степень апноэ, которой нужно серьезно заниматься. И помимо того, что это несет, конечно, опасность, как я говорю, угрозу окружающим, это, конечно, очень опасно для самого человека, потому что крайне высокий риск жизнеугрожающих состояний во время сна, во время вот этих вот остановок. А если выпил человек еще плюс к этому с такой тяжелой степенью апноэ, то тут уже, конечно, он может просто не проснуться. Это очень важно, это очень серьезная проблема. И она началась еще в 90-е, ведь вся сомнология началась вот именно с проблем, связанных с синдромом апноэ. И вот перефразируя того знаменитого Фрейда о том, что, вот, допустим, дорога в бессознательное, вот именно синдром апноэ – это и есть дорога в медицину сна. Она вот именно это открыла, потому что в 1994 году в Америке, когда проанализировали большое количество дорожно-транспортных происшествий, которые происходили с дальнобойщиками. И выяснено было, что, оказывается, они все имели проблемы со сном. И там был большой доклад Конгрессу США, который назывался «Wake Up America», «Проснись, Америка», когда проанализированы были все происшествия на воде, на суше, и даже знаменитый, помните, был Челленджер, который там упал, разбился, который не поднялся. Вот, и это тоже проблемы, которые были связаны с диспетчером, который мог просто заснуть. Они же не виноваты. Я знаю, что один мой сомнолог, коллега из Москвы, участвовал в судебном заседании со стороны защиты, потому что был пациент, который страдал апноэ, он попал в дорожно-транспортное происшествие, которое вызвало, значит, смерть того, который там то ли находился с ним, то ли там, я не знаю что. В общем, я знаю точно, что он участвовал в этом, потому что он показывал большую выписку вот этого человека, водителя, который обращался ко всем врачам со своей сонливостью. Он говорил о том, что вот у меня такая сонливость, я не могу, вот я не могу, вот не могу. И все специалисты лечили его по разному поводу. Только не от того, получается. Только не от того. Потому что именно в сомнологии мы можем таких пациентов вывести из этого состояния, причем со 100% эффектом. Но, как бы я всегда тоже пациентам своим говорю, что иллюзий строить не надо. Есть специальные методики, это респираторная поддержка, это приборы. Вот. Но иллюзий строить не надо, это как очки. То есть ими надо пользоваться тогда, когда человек спит. А можно ли определить, что ты храпишь, если ты, например, живешь один? Никто тебе не может об этом сказать. Есть какие-то, опять же, лайфхаки? Да какие... Или себя записать на телефон? Вы себя можете записать, послушать, и все. Вот, и мне очень часто приходят пациенты и говорят: ой, доктор, у меня есть апноэ, не надо меня где-то диагностировать, у меня уже есть апноэ, мне жена вот посчитала и сказала, что вот я столько-то секунд не дышу. Но существует ведь, есть различные степени, и существует ведь норма, то есть в час сна может быть до 5 вот этих событий с длительностью не менее 10 секунд. То есть менее 50 секунд в час могут быть разные ситуации, когда человек может не дышать. И это не есть патология. Понимаете? То есть это не понесет
такую вот серьезную проблему. И человек же не может сидеть секундной стрелкой и всю ночь, я не знаю, секундомером считать. Есть специальные достаточно тонкие методики, которые улавливают количество, длительность и какова, так скажем, вообще вот эти эпизоды, насколько они вызывают снижение уровня кислорода в крови и сколько дыхательных движений оно дает. То есть это уже все объективизируется в цифрах, количествах и в параметрах определенных. Окей, как понять, что тебе нужно уже провериться вот с этими приборами, идти в сомнологический Когда вам центр? говорят о том, что вы храпите, но что в первую очередь человек должен ощущать? Он спит 7 часов и чувствует, что он не отдохнул за ночь, что ему хочется спать. Первый момент. Если у него частые ночные пробуждения, связанные с повышенным ночным диурезом, очень часто это бывает у таких пациентов. И третий, конечно, это абсолютная уверенность в том, что это уже достаточно серьезная степень, когда у человека повышенная сонливость. Есть специальные шкалы, которые показывают эту повышенную сонливость. Человек сидит на совещании, у меня был пациент, который говорил: вы знаете, вот я не могу. Он вроде не так стар и не так толстый. И он говорит: вы знаете, я вот хожу на совещание, и раз, и все. А совещание закончилось, я даже не понимаю, о чем было. Потому что он засыпает, повышенная сонливость. Или, допустим, человек идет в кино, в театр, и там может заснуть. Сидя может заснуть перед телевизором. Ну, а за рулем это уже просто далеко зашедший случай. Можно просто в некоторых случаях так спрашивать: хорошо, вы не за рулем. Вот вы сели рядышком, через сколько минут вы можете заснуть? То есть повышенная сонливость говорит, конечно, уже о серьезной проблеме. А вот плохое самочувствие по утрам и чувство того, что ты не выспался, при том определенном количестве сна, это уже нужно обследоваться. Сколько времени нужно на лечение храпа в среднем? Нет, но лечение храпа я к тому, что действительно, как говорится, иллюзии строить не надо. Храп – это не есть та проблема, вот как, допустим, при ангине или при пневмонии. Ты принял курс антибиотиков, вылечился – все. Здесь нет этого. Респираторная поддержка, то есть это прибор, маска, там, это целая система, вот, это уже пожизненно, дается пожизненным показаниям. Потому что других методик нет. Но это на сегодняшний день вообще считается самой инновационной, потому что это неинвазивно. Раньше делали очень серьезные операции, прям такие прямо серьезные. В некоторых случаях я сама рекомендую делать такие оперативные вмешательства, идти уже к лор-врачу, когда очень длинный небный язычок. Там есть свои анатомические особенности. Или же, допустим, искривлена носовая перегородка, человек не может носом дышать. Да, тогда стоит. А есть вопрос про дневной сон. Вот, кстати, да, если взрослый человек днем поспит там 30 минут, час, это нормально? Вроде режим детсада давно позади. Так, хороший вопрос. На него нужно обязательно четко и понятно ответить, чтобы люди понимали. Значит, первое. Дневной сон необходим детям. Первый вопрос. Дневной сон необходим больным людям. Второй. И третий. В некоторых случаях пожилые люди могут заснуть на 15, 20, ну максимум 30 минут. И то это не всегда показатель, потому что они могут потом ночью не уснуть. Ну, у них такая повышенная потребность. Могут отдохнуть 20-30 минут. В других случаях любой здоровый, активно бодрствующий, проспавший определенное количество часов, он не должен спать днем. Если у него есть такая потребность, и он засыпает, значит, не все, как говорится, хорошо в вашем королевстве. Беруши и маски для сна. Покупаем или нет? Очень хорошо, покупаем. Маски для сна покупаем, потому что любой источник света, мы уже говорили об этом, подавляет выработку ночного мелатонина. Первое. Беруши, да, мы тоже покупаем, потому Но что ничего там не любой... вредит раковину? Да нет, господи, если у человека нет каких-то контактных дерматитных моментов. Беруши, да, если там рядом кто-то, что-то тебя беспокоит, какие-то звуки есть. То есть вот такие определенные моменты, они, конечно, есть. И если кому-то можно, то ради бога, почему бы нет. Я, например, не могу использовать маски. Мне не нравится вот это ощущение, когда я не владею, вот, что я могу открыть глаза, что-то каким-то образом проконтролировать. А тут надо, пока ты отодвинул. В общем, так вот. А есть люди, которым это нужно. Но, в принципе, это рекомендуется. Кофе и энергетические напитки. Пьем или нет? И если да, то когда?
Кофе мы пьем с точки зрения, может быть, каких-то определенных вкусов, а это один момент. Привычки, когда мы говорим о том, что мы принимаем кофеин, чтобы быть бодрым. Про энергетические напитки я вообще не говорю, потому что это не есть, как говорится, То есть мы их правильно. отметаем сразу. Отметаем сразу. Все, окей, не По пьем. поводу кофе я говорю о том, что и о том, о чем мы с вами говорили. Их можно принимать, кофе можно пить утром, потому что он в первую очередь это все-таки некий элемент гурманства. Не всегда можно его считать источником, там, я не знаю, какой-то кофеина, потому что в том же чае, зеленом, всем прочем считается, что его больше. Ну, это вот просто привычка, вкус, желание. Единственное, что если уж принимать кофе, то он должен быть качественный, хороший. Вообще надо стремиться ко всему максимально хорошему качеству. Хотя бы то, что мы внутрь себя принимаем, в мозг, в сердце, в желудок, там, я не знаю куда. Ну, в общем, по возможности, конечно, выбирать качество. Вопрос от молодых мам. Когда рождается ребенок, да, естественно, что мать первое время не спит, там либо кормит грудью, либо там на искусственном вскармливании, но тем не менее она встает несколько раз за ночь. Вот женский организм после родов, он подстраивается под это частое пробуждение или это для нас, ну, в смысле, для человеческого организма, для женского все-таки вредно? Очень хороший тоже вопрос. Есть свои определенные методики на сегодняшний день. Это есть даже отдельная тема, научные, практикующие, консультанты по детскому сну. Потому что ребенок ночью должен спать. И если он требует там усыпления какого-то активного, с этим тоже нужно работать. Потому что мать тоже должна ночью высыпаться. Здесь должны, конечно, ей помочь. Но, тем не менее, это все-таки в природе заложено, что ночью мама просыпается, потому что она беспокоится, и у нее в сознании существует понятие о том, что она беспокоится. И нужно беспокоиться, конечно. Но там сейчас целые, знаете, существует в сомнологии отдельный аспект, который называется «по сну младенца». Потому что как должен спать, там существует своя гигиена сна младенца, что он не должен спать вместе рядом с матерью, потому что он должен спать отдельно, потому что большой риск внезапной смерти младенцев во сне. Какая должна быть Задавит, в кровать? смысле, или- Да, да, это очень часто. Почему кроватка у младенца должна быть? Там ничего не должно быть лишнего, вот эти лишние игрушки, вот это все, потому что ребенок спит, это все может нечаянно на него упасть. Мгм. Мать может придавить там или еще что-то. А с какого возраста малыш должен перестать просыпаться, то есть спать всю ночь? Ну, вы знаете, в идеале нужно, в идеале нужно стремиться к тому, что ребенок должен ночью спать. То есть сразу? Но он все равно через Всё равно каждые просыпается и 3-4 кушать часа он там. все равно просыпается. Но вообще считается, что он не кушает, может быть, просто попить или еще что-то. Ну, в зависимости, есть полифазный сон у этих младенцев. Ну, наверное, где-то с периода 2 лет, год. Некоторые дети с года, например, уже могут спать полностью всю ночь. Кто-то может спать, допустим, только с 1,5 лет. Это все зависит от того, как мы приучим себя и свое отношение ко сну ребенка. Вот это есть тема отдельного разговора, который называется понятие консультантства по детскому сну. Вот, и мы очень хотим в нашем центре, и мы разговаривали с директором, что все-таки мы должны обязательно вот эту вот стезю, связанную с консультантством по детскому сну, подготовки матери беременной уже ко сну. Это мы тоже, у нас отдельная тема сон беременности и как это влияет плохой сон матери на плод. Здесь была такая большая знаменитая работа наша диссертационная, которую мы сделали вместе с Натальей Владимировной Протопоповой по сну беременных, и аналогов данной работы на сегодняшний день тоже нет. И мы это внедрили уже в Республике Бурятия, перинатальный центр. Наш подкаст выходит перед новогодними праздниками длинными. С выходными вы сказали Да, уже, да, понятно да. все. Как спать в длинные выходные новогодние? Длинные выходные мы все ждем, потому что мы хотим спать. Спать, и нам всем кажется, что мы выспимся. Спать надо с любовью к себе, к окружающим и с удовольствием. Но я говорила о том, что все-таки не стараться свой рабочий ритм переклинивать на более 2-3 часов. Ну, понятно, что новогоднюю ночь человек как-то более продвинул, потом 1 числа он высыпается. На этом можно остановиться.
Со 2 числа уже нужно прийти, пусть вместо 6 часов вы проснетесь в 8, в 9. Уснете, допустим, не в 11, ну, может быть, в 12 час. Новогодние дни на сегодняшний день нам даны для того, чтобы мы пообщались со своими родными, близкими, получили массу позитивных эмоций, чтобы мы позанимались спортом, подышали воздухом, погуляли, побродили. Мне кажется, мы живем в Сибири, у нас такое хорошее место, мы всегда можем съездить, покататься на лыжах, походить где-нибудь, съездить на Байкал, посмотреть что-то новое. Мне кажется, сейчас время уже такое, что люди больше все-таки уделяют внимание своему здоровью, своему образу жизни. Самое главное в нашей жизни, мне кажется, сохранить позитивный настрой. В общем, много в новогодние праздники не спим чересчур, Да, стараемся держаться в режиме, режима. дышим воздухом, и будет нам счастье. Скажите, пожалуйста, ну, если мы оставим координаты вашего центра, и люди могут обращаться, да, у вас там нет такого, что очередь там расписана на Очередь, месяц? конечно, расписана. Сразу скажу о том, что очередь расписана. Вот. И, собственно говоря, видите, как сомнология – это все-таки очень редкая специальность, и в первое время она была позиционирована как VIP-медицина. На сегодняшний день ее мало понимали, что такое сомнология. Даже медики, даже врачи. На сегодняшний день, конечно, об этом уже понимают, знают, и пациентов очень много. Поэтому есть, конечно, запись. Есть регистратура, которая записывает этих пациентов. Это Центр инновационной медицины. Это при Государственном научном учреждении, научный центр проблем здоровья семьи и репродукции человека. Это один из серьезных таких, наверное, плотов академической, фундаментальной и клинической медицины в Сибири, в Восточной Сибири. То, чем мы занимаемся, не только сомнология, там же у нас существует очень большая и известная педиатрическая школа, известная такая школа гинекологической эндокринологии. Все доктора, которые работают в нашем центре, это являются весьма известными докторами не только у нас там в городе, в России. И поэтому, в общем-то, конечно, у нас есть записи и очередь. Ну, ничего страшного. Можно записываться в Ну, любом тут случае. лучше уж записаться и сходить, да, подождать чуть-чуть, чем Да. вот эту проблему с храпом, с тем же или с Ой, ну с бессонницей, храпом, конечно, да, да. оттягивать. Да. Лучше, Бессонница очень лучше часто, обратиться. конечно, есть смысл обращаться все-таки к клиническим психологам. Если нет такой потребности, ну, в любом случае нужно проконсультировать для того, чтобы их направить в определенные моменты. Ирина Михайловна, спасибо большое, что Спасибо пришли. большое. Надеюсь, что подкаст был полезным, и вы теперь будете спать лучше, регулярней и Качественно. высыпаться, да, качественней.